За підсумками 2012 року, у результаті роботи севастопольських податківців у погонах у бюджет надійшло більше 30 мільйонів гривень. Нескладна математична формула красномовно свідчить про ефективність роботи податкової міліції. Один міліціонер-податківець приніс у державний бюджет близько 600 тисяч гривень. Водночас його заробітна плата складає лише 30 тисяч на рік. Починаючи з минулого року робітників податкової міліції вже не можна побачити на ринках та невеличких магазинах. Тож з першого погляду результати діяльності податківців нібито і не видно. Втім, податкова міліція ретельно взялася за великий бізнес. Тільки за минулий рік у результаті перевірок було вилучено більше 29 тисяч недоброякісних та фальсифікованих алкогольних напоїв на суму близько 8 сотень з половиною тисяч гривень. І досі нечисті на руку підприємці намагаються всілякими способами зменшити свої податки. Один із них користування послугами так званих конвертаційних центрів. Суть таких махінацій роз'яснив начальник управління податкової міліції Валерій Артеменко. Ну, що такое конвертаційний центр? і як пользуються недобросовісні підприємці їх услугами. Как правило, конвертационный центр выписывает э, нормальному работающему предприятию документы, документы на якобы произведенные работы или поставленные какие-то товары, которых на самом деле не было. Э, под данные услуги или товары предприятие по безналичному расчету проплачивает этому конвертационному центру деньги, показывает, что у него есть дополнительные расходы на приобретение товаров или на оказание услуг, которых на самом деле нет. За счет этого снижается налог на прибыль. Показывает, что при получении товара конверт-центр обычно выписывает предприятию налоговую накладную, которая является основанием для того, чтобы в бухгалтерском и налоговом учете уменьшить свои платежи по налогу на добавленную стоимость. А на самом деле вместо товара либо оказанных услуг предприятие от конверт-центра получает просто наличные деньги. В городе Севастополе, к нашему большому сожалению, порядка 250 предприятий воспользовались услугами этого конвертационного центра. Мы со своей стороны, налоговая лица города Севастополя э, отрабатывали в 2011 году и продолжаем отрабатывать эти предприятия на предмет возвращения бюджету тех э, налогов, которые не были уплачены в результате пользования этим конвертационным центром. Э, как результат э, порядка 100 предприятий, надо сказать, быстро осознали, что они там натворили, откорректировали свои налоговые обязательства порядка где-то на полтора миллиона гривен. Триває і співпраця із управлінням Міністерства внутрішніх справ України у місті Севастополі. У минулому році була призупинена робота трьох нелегальних і горних клубів. Було вилучено більше 20 автоматів на суму більше 130 тисяч гривень. Також підполковник податкової міліції звернув увагу і на порушення у сфері будівництва. Схема Довольно как бы, простая людей была. Одно предприятие строило, второе принимало деньги. То предприятие, которое принимало деньги, часть денег уводило от стройки, скажем, в карманы. Соответственно, на строительство попадала только часть денег. По этим фактам было возбуждено два уголовных дела, тяжких уголовных дела. Сейчас они объединены в одно, следствие заканчивается и скоро будет направлено в суд. К сожалению, к сожалению должен сказать, что, конечно, пока идет следствие и пока работает какой-то правоохранительный орган, будь то налоговая милиция, либо кто-то другой, к сожалению, граждане, те, которые инвестировали, в это строительство свои деньги страдают в какой-то степени, потому что не могут получить документы на свое жилье, пока вот следствие не закончится. Поэтому опять хочу обратить внимание наших жителей, чтобы очень внимательно относиться к инвестированию и лишний раз посмотреть, насколько добросовестная компания, не участвовала ли она в каких-то сомнительных операциях, обратиться к юристам, возможно, Вже у недалекому майбутньому на податківців чекають великі зміни. Злиття із митною службою, тож роботи в них тільки побільше, а скорочення неминучі. Зокращення відбудеться, тому що і відбудеться воно за рахунок оптимізації тих функцій, які будуть відбуватись в новій структурі на працівників міністерства. но насколько это будет, как это будет, я думаю, мы все это увидим уже после того, как будет утверждена структура и будет понятно, как она будет работать и как планируется. От этого все будет зависеть. Но вообще сокращение однозначно планируется, потому что ну, хочется же тратить меньше государственных денег, а быть более эффективным. Для этого все, все и делается.